Доброго дня. Сьогодні в рамках заходів 12-го міжнародного мандрівного фестивалю документальних кіносправ людини до Кудесіа відбувається експертний круглий стіл право вибору, результати виборів в Польщі, Білорусі, Молдові та Україні. Захист прав виборців, захист прав людей і аналіз. Наші гості, наші учасники брали безпосередню участь як безпосередньо участь, як суб'єктів робочого процесу, так і в якості спостерігачів, в якості моніторів, обсерваторів. І я хочу сказати ще одну річ про те, що ми очікували гостей з Білорусі, але якраз арешти одного з спостерігачів дозволили йому прибути. І Текст чи матеріали до круглого столу будуть долучені за допомогою нашого партнера і колеги Білоруська Радіо «Рація». А хронологічно першу, перший виступ ми надаємо Сергію Вільченку по виборах в Молдові в Придністрові. Це подія, яка відбулася буквально недавно, вона на словах на листах. Я запрошую до слова Сергія. Дякую. Я хочу сказать, что мне кажется, тема Приднестровья немного выпадает из общей темы выборов по причине отсутствия там выборов как таковых. В этом плане мне скорее интересно поприсутствовать, послушать, как происходили выборы в других странах, где они есть. В Приднестровье как таковых выборов не было. В Приднестровье, Приднестровье, я напомню, это сепаратистский отклав, примерно... То же самое, что сегодня ДНР и ЛНР на востоке Украины, но уже не устоявшиеся, уже там не стреляют, уже там появились какие-то элиты, которых в международных организациях даже воспринимают уже не совсем как бандитов, а где-то как политиков. Так вот, в Приднестровье шла борьба между двумя административными ресурсами. Холдинг Ашериф и э, ныне ну, царствующего так называемого президента Евгения Шевчука. И, собственно говоря, вот из равнодействующей этих взаимных фальсификаций, взаимного давления, взаимного подкупа и родились результаты выборов в Приднестровье. Говорят, с чем я не согласен, что выборы показали полный крах команды Шевчука. Это не так. Я бы сказал, что выборы кончились примерно в ничьем. И сейчас будет идти какое-то утрясание. Выбирали ведь не президента, выбирали Верховный совет парламент, так называемый, а в предистрою президентская республика и у президента масса способов воздействовать на парламент. Все в кавычках, естественно, президента парламент. Масса способов воздействовать на парламент. То есть я думаю, что будет какая-то ничья, какое-то равновесие достигнуто здесь надо понимать, что когда мы говорим о выборе относительно Приднестровья, наверное, было бы правильно, и я обязательно вынесу сегодня это на круглый стол, поговорить о выборе по отношению к Приднестровью со стороны Украины и со стороны Молдовы. Потому что, к сожалению, в течение ряда лет, не без скорости, не без усилий, создалась совершенно искаженная картина того, что происходит в Приднестровье. Там пошли какие-то разговоры о каком-то народном волеизъявлении, о том, что эта так называемая республика была создана волей народа, о том, что вот, хотя она не признана, но с ней считаться. Все это неверно. Это бандитский отклав, в котором банда, в самом прямом смысле криминальная банда, держит заложниками остальных жителей этого региона. А чтобы понять, почему этот отклав держится, я вам скажу, что как минимум только за счет контрабанды, э, чистый доход с Приднестровья составляет порядка миллиарда долларов в год. Это без учета вырованного российского газа и других схем. Сами понимаете, что такую кормушку, с которой едят и элиты Приднестровья, и соседние элиты Молдовы и Украины, никто так просто не позволит себе прикрыть. То есть Приднестровье это такой гнойник, который коррумпирует, да. разлагает, криминализует соседние с ним территории. И вот о сознательном выборе по отношению к таким отклавам, в которых нет никакого выбора и нет никаких выборов, может быть, мы сегодня тоже поговорим. Ну а теперь вернемся к теме выборов. Спасибо.